Замість очищувача повітря Драцена, замість зголошувача папороть. Ось так економити на електроприладах ось і дозволяють базони. Звичайно, комп'ютер з принтером їм замінити не вдасться, а от стати безпечним антидепресантом красивим декоративним елементом запросто. Та до вибору зелених колег потрібно ставитися серйозно. Лаказія, вона дуже красива, там дуже красивий різний ліс, ростіння тропічна, тому в офісі важко буде вижити за счет того, що немає потрібної власності. То есть влажность должна быть около 70% и выше. Вовсе, к сожалению, она иногда достигает не более 30%. Соответственно, растение страдает. Тоже, выбирайте вытравуалевич вечно зелене. Замиакулькас – это растение, которое выносит как прямые солнечные лучи, так и способно расти в полной тени. Сенсивьера – летечный язык, как его называют. Достаточно распространенное растение. Точно так же оно хорошо реагирует на солнце, оно может расти в тени. Это растение, которое можно забыть, полить его. Как видите, перелик офисных жителей, что фотосинтез, не закинувшись как-то самое. Это, можно сказать, такая байка. Кактусы никаким образом не влияют на атмосферу в офисе, на количество излучения от компьютера и так далее. Но есть ряд растений, которые способны все-таки улучшать воздух, способствовать увеличению количества кислорода, который будет находиться в офисе, потому что не всегда мы проветриваем помещение. Такие растения, как тот же спатифилум, хорошо известный всем со школьных времен хлорофиту. Дизайнеры-декораторы за допомогою вазонів мудряются ваты простер и добавлять помещение к от А работники этой компании с стенами офису не обмежуються. Их не озеленение глобальніше. В 2011 году в нашем портфеле появилась так называемая зеленая продукция. В Украине представлено всего два товара нашей зеленая продукции. Это утюги и пылесосы. И они основные их характеристики в том, что они экономят электроэнергию от 20 до 40%. процентов И они э, имеют определенный свой зеленый логотип. Перетворювати офис в джунглі не варто, але додати свіжої зелені будет не Здорової погоди у вашому офісі!